Всем привет! Каждый из вас, скорее всего, сталкивался с такой проблемой, когда вы едете примерно на второй передаче, резко даете газу, и какой-то у вас стук, хруст, звон, ну, в общем, разные вибрации бывают, разные всякие моменты. Вот, едете просто по неровной поверхности, стуков нету, то есть это говорит о том, что подвеска у вас справна и у вас проблема в чем-то другом. Многие сейчас скажут, скорее всего, это внутренние гранаты. Скорее всего, да, ребята, это проблема внутренних гранат. Если вы нажимаете на второй передаче при 30 км в час резко педаль газа, резко ее отпускаете, и у вас получается стук, то, скорее всего, вас хочу поздравить, у вас какая-то правая или левая внутренняя граната под замену. Я скажу так, от себя. Я меняю шаровые каждые примерно 10-15 тысяч. Почему так? Потому что, ребята, даже если у меня они не стучат, даже если они у меня не гупают, я просто беру, меняю комплект шаровых опор, рулевых наконечников, заезжаю на развал схождения, сразу мне делают, и я себе катаюсь, ребята, и как бы нормально, с этим проблем нету. Что, кстати, вам советую, не затягивайте там по 50 тысяч, уже там все гремит, потому что знаете последствия. Вам рассказывать не надо, зайдите, посмотрите видеоролики о оторванных шаровых, это очень ужасно. Но сегодня я расскажу вам еще одну интересную историю, почему бывает стук при нажатии и отпускании педали газа резко. Никто никогда не догадается. Если вы, кстати, догадались, пишите сразу в комментариях, какие еще бывают поломки при резком нажатии педали газа. Да, может быть также еще рулевая рейка, если она у вас вообще разбитая, может быть, потому что все-таки колеса стремятся вперед и немножечко как бы тянут, может быть еще стук рулевой рейки. Но, ребята, сегодня я столкнулся с такой проблемой, которую вам тоже сегодня покажу. У меня очень был громкий звон, стук на улице, что даже сейчас я вот доехал к этому месту, чтобы снять это видео. Я ехал очень медленно, потому что это неприятно даже вот слышать, когда у тебя что-то под капотом стучит, звенит. Итак, ребята, когда открываете капот, в первую очередь, что я сделал, это взял, проверил, конечно же, рулевую рейку, подергал. Оказалось, не она. Гранаты, я тоже думал сразу, что внутренние гранаты, но тоже не они. А причина всего лишь простая. Это отрыв кронштейна. Вот вам показываю, кронштейн оторвался полностью. Здесь оторвался, здесь открутился. И поэтому он здесь вот так вот ходит. Объяснять вам, что стучит, не буду. Слышно даже без нагрузки. Хотел вам показать нагрузки, но понял. В общем, он не держится вообще. Я, кстати, заметил причину еще в том, что у меня была большая раскачка двигателя. То есть раскачка двигателя была. То есть на первой, второй, когда на второй передаче отпускаешь педаль газа, очень качает двигатель. В общем, показывать вам не стоит. Вы видите, смотрите. Здесь так все ходит, что просто страшно. В общем, моя задача, я сейчас закручу все пока временно. И в следующем видеоролику куплю новый кронштейн, посмотрим, как он выглядит. Конечно же, материал я проверять не буду, потому что, я так скажу вам на заметку, если у вас, не дай бог, с этим кронштейном проблемы, я смотрел, сколько он стоит, то цена его сейчас примерно на рынке $10, в пределах $10 стоит, чтобы купить кронштейн. Конечно же, ребята, придется его все же покупать, ставить. Потому что выбора нету. Если он лопнул, то это печаль. Я думаю, сейчас все-таки у меня получится закрутить данный болт. То есть гаечку здесь, шпилька стоит. Если я сейчас закручу все, у меня получится, то временно, может, еще поезжу. И в следующих видео я уже, когда буду ставить, сниму опять для вас видео по установке, по нюансам, может, как там, что где откручивается, покажу вам. Возможно, кому-то будет тоже полезно. Мы все учимся. И любая информация всегда будет, я считаю, полезной. В общем, удалось мне закрутить этот кронштейн, он не болтается уже, стоит нормально. В общем, ребята, чтобы кому было понятно и интересно, в общем, здесь есть вот отверстие, и там шпилька стоит внутри. То есть я взял гаечку на 13, туда поставил шайбу и закрутил. Получается какая ситуация? Получилось так, что в данный момент вот здесь у меня что так сломалось все? Потому что открутилась, получается,
здесь вот как-то гайка, не знаю каким методом, а возможно вибрацией. Это я вам говорю, почему ломается все. Открутилась гайка, и нагрузка пошла на вот это вот крепление. На вот это вот. Вот, на вот это крепление пошла нагрузка. И здесь вот видите, отломалось. Вот, сейчас все жестко. Ничего не стучит, не тарабанит. Надеюсь, пока еще покатаюсь. Ну, а в общем, в следующих видео, конечно же, уже будем снимать все и ставить на место. И уже ставить будем новый кронштейн. Как бы все равно нужно ставить, чтобы все было. Это ваша безопасность в первую очередь, ребята. Как ни крутить. В общем, ребята, вот так вот. Пока данную проблему мы устранили. Пока еще поездим. Думаю, с этим как бы проблем не будет. Радует, что как бы... ну, как бы не радует, что кронштейн сломался, потому что тоже $10 как бы это деньги. Ну и радует, что как бы можешь это сделать сам. Потому что, ну, на станции, думаю, за это бы много не взяли бы. Ну, все же приятно, когда ты можешь как бы сэкономить и сделать своими руками. Все. Повезло, что как бы получилось все-таки закрутить. Меня это как бы немножко радует. Теперь я буду уже спокойно ездить, не будет этих вот стуков, звуков. Вам советую, ребята, почаще выключайте музыку, слушайте свой автомобиль, слушайте ходовку, слушайте двигатель, коробку. Ну и как бы проверяйте, как полностью работает все, как работает насос, смотрите давление. Ну, в общем, рассказывать вам не буду, вы это многие все знаете. В общем, если будете все проверять и вовремя устранять, то и будет вам автомобиль служить долго и вечно. Никогда вас ни в каких сложных ситуациях не подведет. Если вы будете, как есть, я знаю, многие автомобилисты, все это дело запускать очень сильно, то, конечно же, рано или поздно автомобиль у вас просто где-то остановится. Я желаю вам только всего самого лучшего, чтобы ваш автомобиль всегда в экстренных ситуациях вам помогал, выручал, никогда не подводил. И это, я считаю, самое главное. Ну, ребята, на сегодня я считаю, что все. Если было видео интересно и полезно, не забудьте поставить лайк под видео. Пишите также комментарии под данное видео. Пишите, какие, может, еще есть поломки при нажатии педали газа и сбросе газа. Какие тоже могут быть стуки. Возможно, что-то я упустил. Может, у кого-то тоже что-то было наподобие, расскажет. Будет очень интересно почитать. Также не забывайте делать репост данного видеоролика. Подписывайтесь на мой канал, ребята. Ну и всем пока.